Интернет-клуб в центре столицы. Время еще нет и полудня, а за компьютерами сидят школьники. Погрузившись с головой в виртуальную реальность, они метко стреляют в воображаемого врага. Внезапное появление людей в форме в сопровождении телевизионных камер заставило их встрепенуться. Байки не снимайте, мама увидит, ругать будет. Свое нахождение в интернет-клубе мальчик объяснил тем, что занятия у него после обеда. И даже показал дневник и тетрадь с домашним заданием. Но инспектор ИДН все равно записала его данные, чтобы повадно не было пропускать школу. А администратора попросили не пускать в заведение несовершеннолетних в дополуденное время и поздно ночью. Запретить же это правоохранители не могут. Законодательством не предусмотрено. Крупный рынок Бишкека, Ожский. Немного пройдя по тротуару, правоохранители замечают юношу с тележкой. В ходе уточнения данных парнишки выяснилось, что он торговым промыслом помогает брату. Ты какого года рождения? 2001-го. Ты в Бишкеке живешь? Да. А откуда ты приехал? Я с Науката, это Ожская область. Покупатели и торговцы снуют туда-сюда, словно единый живой организм. В этой толпе внимание правоохранителей привлекает еще один парнишка с тачкой. Схема та же. Милиционеры выясняют подробную информацию о молодом работяге. Ты где учишься? В Баткене. Как в Баткене? Ты ведь сейчас в Бишкеке. Этот мальчик состоит на учете в ИДН, рассказали нам милиционеры. С ним и его родителями не единожды проводили беседы. Но парнишка так и продолжает трудиться на рынке, в то время как его сверстники сидят за партами и зубрят книги. С этим мальчиком и с его родителями была проведена профилактическая беседа. На каникулах он работал здесь тачкистом. Как его родители обещали, они увезут его обратно в Баткен. Уже к сентябрю он должен был учиться. Как видите, сегодня 7 сентября он остался здесь. С ним теперь будет решаться вопрос об усваивании, возможно, вечерней школы в городе Бишкек. Поссорился с родителями, занятия после обеда, работаю, помогая родителям. Вот как объясняют школьники свое нахождение в интернет-клубах, на вокзалах, рынках в учебное время. Их папы, мамы или опекуны говорят, что не успели подготовить ребенка к школе. Либо за неимением средств, либо просто приездом из других регионов. А между прочим, родители в таких случаях может ожидать наказания. За ненадлежащее воспитание несовершеннолетних предусмотрено лишение родительских прав и также административное взыскание. Все они налагаются судом. Мы готовим материалы, направляем в комиссию по делам детей. Комиссия по делам детей уже направляет наши материалы в суд. За прошлый год в учебное время в ходе рейдов правоохранители нашли 80 тысяч школьников. Это данные по всей республике. И результат таких мероприятий недолгий. Через некоторое время все по новой. Пора бы уже школьникам и их родителям понять, что умение зарабатывать себе на хлеб с малых лет – это хорошо. Вот только не во вред учебе. Анастасия Соболева, Манас Бакешев, НТС.